Повертаємось до гостьової студії громадського онлайн, як вже анонсували. В нас Віталій Сич, головний редактор видання «Нове Врем'я. Говоримо ми з Віталієм не про там справи в ЗМІ, хоча, може, і до них теж торкнемося, але про конференцію, на якій минулого тижня був Віталій Сич. Це закрита конференція в Берліні. І там були дуже і дуже поважні люди. і Говорили про таку. Політику відносно Росії і ну я перше запитаю, хто були ці люди. Добрий вечір. <laughs> хто були ці люди разом із тобою? І власне, ну зрозуміло, що можливо прізвищ називати не варто, але на чиє запрошення те власне да. їх? ну конференцію організовував Aspen Інститут по англійськи називається це Аспіновський інститут. вони давно допомагають правительству США там конгресу виробляти різні внутрішні рішення зовнішні рішення. Они были организатором, участники были 21 конгрессмен, то есть там 16 человек представителей палаты представителей, это нижняя палата парламента, и 5 сенаторов. Было 4 россиянина, они все были докладчиками. Был я один с Украины, я тоже был докладчиком. И было несколько экспертов с Польши, с Литвы и с США. Вот идея была как бы, там, собственно, название, оно говорило само за себя, название было «Ответ США на настойчивость или на напор России, дипломатические, военные, экономические вызовы». Как бы, что нам, американцев, нужно делать с Россией, как выстраивать внешнюю политику. Собственно говоря, это была линия США-Россия, но поскольку Украина на этой линии занимала 80%, то очень много говорили об Украине тоже. Я просто недавно була на теж на якихось таких ось заходах за кордоном на да, стосовно України або де Україна була дотична, звичайно, не таких, але більше стосувались вони журналістських якихось питань, але все одно говорять весь час про політику. Оці росіяни, четверо, які були, це були представники. Уряду, представники Кремля, чьи все таки оппозиции, ну, какаясь померкованной? Ну, ты знаешь, я, ну, ты, можно это, да, это, да, это, да. это хороший это хороший вопрос, потому что он у меня возникал. В какой степени эти люди независимы от Кремля? Некоторые из них, по-моему, независимы, да, там директор центра Карнеги в Москве, я думаю, независимый. Один человек, который возглавляет институт, который является советником Совбезу Российской Федерации, явно зависимый, да. Вот одна женщина была из Лондона, ученая, которая преподавала в университете в Лондоне, довольно независимы. Но при этом, при всем, они публично, они не будут публично антипутинскую позицию отстаивать. Они все были довольно патриотичные, пророссийские, лишь куларах мы могли наладить с некоторыми из них диалог не со всеми вот один человек который советник совбеза рф он такой я его прозвал воин холодной войны он все время грубо говоря гнал то на американцев то на украинцев и это выглядело даже уже ну, неприлично и на, на взгляд американцев и на мой взгляд вот. но, но это грубо говоря были эксперты которые, которые ретранслировали мнение из, из кремля из москвы из россии вы такое свой какой-то основе, что делать с Россией на этой закрытой конференции? О, как бы, в принципе, вначале пытались разобраться, что произошло. И там а, россияне тоже напускают довольно много туману. А, они пытаются представить антикриминальную проевропейскую революцию как, а, как незаконный переворот неонацистов, Влада. управляемый и спонсируемый американцами. Да? Там моя задача была объяснить, что это не так. Вот, что на самом деле произошло. Это все бредятина. Вот, и, наверное, я один из этих Неонацистов, поскольку американский институт спонсирует, всех зал там хихикал. То есть все примерно э, поняли, что происходит. Но если примерно понятно, что произошло, то что делать дальше, как бы это сложный а, вопрос, потому что у России есть ядерное оружие. Как бы, да, и нельзя делать все, что ты хочешь. Там одно из решений это летальное оружие. И одним из докладчиков вместе со мной был Стивен Пайфер, это бывший посол США а, в Украине. И он защищал идею летального оружия. А, его главный аргумент заключался в том, что это повысит цену агрессии, цену вопроса для России. Понятно, что для Путина, скорее всего, ее солдаты не очень важны. Для него важно общественное мнение. И будет намного сложнее скрыть потери, если Украина будет более эффективно обороняться. Эта история может быть похожа на Афганистан и так далее. Ну и там был, были засыпаны мы вопросами, и он, и я, по поводу того, можно ли такой... Армії давати оружие. може од власне. Да. Я теж хотіла тебе про це запитати. Бо бо я також і багато з наших колег чули в різних приватних розмовах про те, що. Так, можно дать оружие, але кому, в чьи руки это оружие останется, особенно после этих скандалов с Игорем Коломойским, с тем, что, возможно, какие-то приватные армии, приватные батальоны. Этот так вопрос так. звучал чаще про всего. Uh, про Коломойского Про постоянно звучал, но не в контексте uh, батальонов, а в контексте коррупции в Украине, uh -huh. олигархов и почему ви должны вас поддерживать, если вы сами все не можете разобраться. Но в контексте армии, вопрос номер один, который звучал, uh, можно ли этой армии давать такое оружие? Не может ли оборонительное оружие стать наступательным? Неизвестно, где оно будет использовано. Что делать с волонтерскими, это у нас называется, как они, батальонами? Э, Добровольчие. батальоны, которые непонятно кому подчиняются, ну и так далее и тому подобное. И в принципе, Uh, ну в основном эти вещи парировал Пайфер, потому что это больше, ну и там вопрос о коррупции в армии, да, мы дадим им оружие, а что будет с ним дальше, мы тоже не понимаем. Но в целом ответ был такой, что uh, волонтерским батальонам, добровольчим uh, давать не стоит оружие, uh, украинцам uh, по сведениям там американской разведки, они в принципе это говорили публично, украинская армия в отличие от иракской будет стоять до конца и драться, это не армия, которая побежит. Uh, украинцев есть пробелы в оружии. Нельзя сказать, что у них ничего нет. И их руководство, ну это они так говорили, да, довольно адекватно оценивает, что они могут, чего они не могут сделать. И поэтому они пытаются заполнить а, как бы, эти пробелы. Единственное оружие, которое стреляет из всего, что мы собираемся украинцам дать, возможно, это противотанковые комплексы «Джевелин». Вот они у вас на экране, кстати. Это, это управляемые э, ракеты. Грубо говоря, один выстрел минус один танк. Там бьет без промахов. Да, высокоточное сборное. Да, да, и там это... остается только шасси, ничего не остается больше от танка вообще. То есть это очень эффективное оружие. И они переживали, вот если мы его дадим, как они его будут использовать? Может они начнут с ним наступать? На что Пайфер сказал, честно, слушайте, ну как бы, да, оно может стать как бы наступательным оружием, но в данный момент Россия, страна-агрессор, она напала Украину, а не наоборот, поэтому мы должны помочь этим людям как бы защищаться. И в целом аргументы были довольно убедительны, что они могут справиться с этим оружием, им нужна будет тренировка, скорее всего. Потому что там не только вот эти джевели, комплексы, там средства радиоэлектронной разведки, дроны и, и так далее, и тому подобное. Средства обнаружения огневых точек противника, вот. ну, всякое такое. Вот. Но там, ну, там, знаешь, там у россиян тоже были весомые аргументы, которые, мне кажется, запутали и посеяли сомнения. У, у конгрессменов. Аргумент был такой, что если вы предоставите оружие Украине, это в России будет воспринято, как война США с Россией США через России. посредника. вот У нас риторика про неонацистов в Киеве уйдет, ну они так довольны и раньше. У нас появится риторика о том, что вот мы же говорили, Американцы. США у нашей границы, угу. у нас прямая угроза безопасности, 200 километров от России, мы вынуждены включиться в войну по полной как бы, программе. В принципе, это такой опасный аргумент. Непонятно, блеф это или не блеф, но если это в Вдруг не блев, то никто не хочет, чтобы Украина там превратилась ну, в месиво. Если будет эскалация и они говорили: а какие риски? На ну, что там, ну, те, кто защищают летальное оружие, говорили: рисков для нас, американцев, особо нет. Риски для украинцев. Если они готовы, они должны оценить в первую очередь. Может, они возьмут на себя удар эскалации? Говорят, а мне кажется, что они готовы. Он так показал на меня. Поэтому. В принципе, мы тоже можем им предоставить, но а, они поняли, что это опасная игра, может быть, и, конечно, политическое решение лучше, если его можно вообще найти как бы, в, данной, в данной ситуации. А, явно а, россияне клонили к тому, что они не верят в соглашение там, Минского договоренности, если У -у -у. их не подписывает США, они считают, что США имеет право оставлять за собой все время подталкивать украинцев к срыву. Поэтому мне показалось, слушайте, давайте, если вам мерещится США, сделаем другой формат, вовлечем США и Россию, только вы подпишете то что вы будете реально соблюдать они там вы подписали одно оставляйте себе план б там этих накручивать этих сепаратистов вот это как бы несерьезно я понимаю что американцы это тоже понимают поэтому все ищут какое-то вот ну политическое решение и это не просто Цих в кулуарах поза зустрічами чи на самій зустрічі говорили ну, представники парламенту американського про те, чому Барак Обама він здається залишився одним з небагатьох, хто виступає, поки що проти надання такої зброї України. Ну, ну, там, во перше були і республіканці, і демократи і зачастую навіть читається по виступленням. У них тоже немножко політика происходит, чоловік антиросійський, доволі жорстко. А я спрашиваю, сидять республіканці, говорять, да О, видно. Якщо сумніваючися, ну подумати демократів. Демократ. Да. я не знаю, у него видно, по всей видимости, есть информация, которая, которая не позволяет ему принять такое жесткое решение. Либо он боится, либо что-то еще, либо в системе каких-то глобальных противовесов они не хотят разрушать отношения с Россией. У них был важный вопрос по Ирану, где нужна помощь России, там, Сирии и, и так далее. Но вопрос с Ираном вроде как разрешился. Все, сейчас Иран будет частью глобального сообщества, нефть польется, цены на нефть упадут. Так, и пытание с бы... Сирией не там это там просто там просто вопрос поднимался может россияне делали много претензий к американцам к украинцам на что американцы тоже им отвечали слушайте зачем вы поддержите всех плохих парней в том числе ваша расы, да это как бы ну абсолютно непонятно ну опять-таки это законодательная власть да это люди не представляют исполнительную власть барака обама они могут лишь лишь как бы что-то знать вот был игорь луценко да там у вас только что еще кто-то это наш парламент они не могут могут отвечать, что делает Порошенко. Но в целом ко мне потом подошел представитель комитета по, по оружию э, в парламенте, как бы в, в плате представителей, он сказал, что, слушай, но ну здесь большинство людей не входят в комитет, в мой, хотя я вхожу, и скорее всего оружие будет предоставлено как бы, вам. Так что э, я так понял, что э, выступление Порошенко тоже произвело большое впечатление в Конгрессе. В конгрессе. Он говорит, мы хлопали, у нас там он только Нетаньяху, может быть, больше собирал аплодисменты, так что... Говорит, после этого выступления мы вам готовы были дать там что угодно. Но в целом интересно просто посмотреть, как, как видят Украину американцы. У них много, помимо летального оружия, у них много претензий к коррупции в Украине. Почему вам должны помогать, если вы вот сами не можете выбраться из халепа уже там 200 лет. Что ты нас не пояснил. Я думаю, что большинство из нас, но и журналистов, особенно, не совсем верят в то, что на этом этапе нас хочет. Я не говорю, что могут, а хотят побороть коррупцию нужно понимать, что им это где-то далеко, и вот эти люди у них просят помощи, а они смотрят на этих людей и говорят: слушайте, а вы, а вы кто?" Вот и на обычном там уровне, там в, там, в Конгрессе там 500 чем-то депутатов, вот им тоже не все понятно. Но грубо говоря, я говорил, что да, коррупции много, ее было, она все еще есть, но именно поэтому и произошла революция, потому что мы не хотим бы чтобы у нас была коррупция. У нас были разногласия политические в какую сторону идти их больше нет, теперь есть единая политическая нация, есть Uh, никаких внутренних больше препятствий есть, но есть внешние у нас теперь препятствия, наши друзья как бы из России, соседи. Вот и в принципе они, ну, многое, конечно, многое не понимали. Але от я зіткнулася, останній я була на конференції ОБСЄ з безпеки журналістів да. в Сербії, і я там зіткнулася з Ну, з тим, що очевидно, ти зіткнувся да. з подібним. Що доводиться коментувати постійно слова росіян, ну, да, так званих да. колег Старим там, номером так. По перше, другим номером, а по-друге, ну доводиться коментувати якісь речі, які тут би в Україні точно не коментував. Тобто настільки вони абсурдні, що да. ти не хочеш на це витрачати часу. Але тим не менше, вже рік нам доводиться тобі, да. як журналісту да. теж і тут тобі напевно теж доводилось ну коментувати якісь абсолютно дурниці про неофашистів. Ну, да, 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 ну приходило хотелось комментировать про роль правого сектора. Вот есть у вас правый сектор, это не нацисты, они там воюют, они были в революции. Приходится объяснять, что да, они есть, это был большой протест, они были радикальное крыло этого протеста, но они не, не, играют никакой роли в политической общественной жизни. Там Ярош есть такой руководитель, он получил меньше, чем 1% на выборах. Они получили два места всего в парламенте. Ле Пен во Франции получила 10. Во Франции это проблема, а в Украине нет. Они говорят, ну да, в принципе, раз так, то да. Ну, про русский язык их смущает. Что, что у вас с русским языком? То. говорю, что у нас русским языком нормально я говорю на русском языке журнал сайт и все но им постоянно говорят об этом россияне им сложно предположить что россияне вот просто выдумывают какие-то вещи да они говорят ну наверное у россии есть какие то причины почему она беспокоена. и там про федерализацию возникает вопрос про то что э, русский язык может вам все таки сделать его вторым государственным что я говорю, слушайте, у вас же в США испанский, ну, грубо говоря, второй язык, но у вас там на севере, там в Бостоне, у вас дублируются знаки на улице на испанском? Нет. Ну и у нас не должны во Львове дублироваться. У нас он является официальным в тех регионах, где на нем говорят, там, на востоке, на юге, и это то же самое, что и в США. То есть им какие-то вот вещи понятные до них доходят, но действительно про федерализацию они так и не поняли. Почему вы не хотите федерализацию? Ну, потому что, как бы, на наш взгляд, это такой план России раздробить Украину. Как бы да, они не понимают. Они говорят: слушайте, у нас США Федерация, в Германии, вот федерация, чего вы, какие-то дикие. Вот, поэтому им нужно объяснять, что мы подозреваем, что Россия хочет, вот ну, это как бы нужно время. Но действительно, они один, одна из причин на то, что э, все время идет эхо российской, грубо говоря, пропаганды, и нужно, нужно эти вещи объяснять. Они даже спросили: слушайте, а чего вы проигрываете информационную войну в России? И на Западе у нас, и на Востоке и у себя в стране. И я им тоже говорю, что мы не ведем информационную войну, мы строили 10 лет лет медиа, которые будут оппонировать правительству, представлять э, общественность диалоги с властью как в США, как нормальные СМИ, а не продвигать линию партии за рубежом везде. Нет, нет, ну да. И Вот как у наших друзей как бы в России. У них 90% медиа работает на продвижение правительственной пропаганды за рубежом. А у нас работает на то, чтобы ну, как бы была система сдержек и противовесов. Вот. ну Им это понятно, потому что не в США то же самое поэтому для нас это новость все это. Ну, поэтому ну, приходится объяснять как бы, эти все вещи на пальцах. Но вот. из с, с, твоих ну, как бы, аргументов, то, того, что ты почув, с того, что, типа, то, что мы слышим, все, мы понимаем, что ну, российская пропаганда действительно працює на полную катушку. В Нью-Йорке можно попасть да. рекламу City Light и Russia Today. Там, ну, это сердце Америки, так, экономичное. Да. Ну, моє питання просто в чому? В тому, що раз ми вже з ми вже торкнулися медіа, наскільки нам адекватно дійсно вибудовувати якусь систему пропаганди свою, хоча б за кордоном. Ну да. про те, що на що в нас хочуть витрачати гроші, насправді да. і шукати знову ж таки в американських інвесторів, наприклад, там Юрій Стець хоче знайти 100 мільйонів гривень в рік на Ukraine Tomorrow, який буде вмовити за кордоном, ну, так, і, главное, щоб і те, смотріли. щоб американці це фінансували как бы если под пропагандой понимать ну там ложь преувеличение или какую то избирательную правду это это плохо если тебя поймают на этом несколько раз а у нас сейчас единственное как бы оружие то что мы говорим правду эти люди врут и они на нас напали то мы просто потеряем доверие как бы это первое а второе если украин туда и будут кто-то смотреть как бы я не знаю рашу туда и вложены огромные деньги его смотрят в том числе может, что оно хорошо сделано как бы 100 миллионов гривен это наверное не такие уж и большие деньги сколько гривна сейчас стоит вот. Я думаю, что просто если люди будут ездить, вот даже как я сделал, там на каком-то уровне, э, есть конференции, э, есть у нас дипломаты, есть еще какие-то собрания, и ездить объяснять, то в принципе это довольно эффективно. Но действительно нужно признать, что там они вывалили информацию тонну э, на Запад, и ее нужно перерабатывать и как-то объяснять, опровергать, и свои какие-то месседжи посылать. Это, это непросто, это такой вопрос, знаешь, ну, сложный, что с этим делать. Вот. Добре, повернемося. Мусимо потрохи закінчувати, бо Іван Яковина, теж журнали в Рівні, який тут э, веде громадське на русском. Я... Вже так нам Я махають, що мусимо да. мусим закінчуватися. Але тим не менше. Так, останнє питання. Зрозуміло, Україна просить летальну зброю, вона потрібна й тому, що нашої зброї у нас не вистачає, нам потрібна високоточна реальна зброя, щоб захищатися. Але твоя, твоя особиста позиція: наскільки Україна справиться дійсно з цією зброєю? Ну, то есть, может... Тех, технически, я У так понял да, что со слов американцев, потому что я от них более, я им верю больше, чем я верю там нашему Минобороны. И как бы их позиция была, что а, они справятся, они не просят то, чем они не могут управлять, мы, и мы им и не дадим, но там очень долго нужно обучать людей, 5-7 лет, там 15 лет командиров, а, понадобится какая-то тренировка, обучение, мы ее предоставим. А, и так что это вполне возможно. Если это давать вооруженным силам Украины, а, это контролировать, не давать это э, волонтерским батальонам, то это, это нормальное решение. Естественно, лучше найти политическое решение, эффективное, которое бы давило на Россию. Но если такого решения нет, нельзя вот сидеть, просто не делать ничего. Вот. Месседж был, что последствия бездействия для США будут больше, чем последствия действия. Американцы очень скептично относятся от конгрессмена, представителей Сената до э этих минских договоренностей, до того, что это в принципе просто там на что-то выписано, что вот сейчас где-то выполняются какие-то пункты, тому, что сейчас так они... выгодно им, им, им сложно разобраться. Они надеются, они надеются что это будут а, а, соблюдены договоренности. Конечно, им проще, если там где-то будет мир, и им не нужно будет принимать тяжелые как бы, решения. Вот. Но а те же россияне, которые сидели с нами за одним столом уже в конце, они тоже вбрасывали много всякой ерунды, чтобы заплатить. Там, пункт 7 Украина не выполняет. Пункт 9, посмотрите, не выполняет, пункт 11 не выполняет. Слушайте, там есть пункт 1. Пункт 1 говорит прекращение огня и вывод вооружения. Вы его выполните, тогда там остальные пункты будут выполняться. Но они все время все это путают. Я думаю, Госдеп ну, реально понимает, как бы, что происходит намного лучше, чем конгрессмены и сенаторы. Но в целом у них тоже а, довольно хорошее представление сложилось о том, а, что произошло, как действовать дальше. И надо сказать, что те же россияне, которые выступают. Они ну, не очень хорошее впечатление произвели, потому что их там было четыре докладчика, некоторые были адекватные, а некоторые а, просто сыпались обидами в адрес США и Украины до такой степени, что один там республиканец-консерватор уже взял слово и сказал: "Слушайте, вот представим, США не существует. В чем ваша проблема тогда?". И не знали, что сказать. Это подумайте, может быть, у вас внутренние проблемы, а не проблема в США. Дякую, на цьому слові будемо закінчувати розмову з Віталієм Сечем. Говорили ми про надання Україні летальної зброї. Це високоточна зброя для того, щоб оборонятися від Сполучених Штатів Америки. Про те, що про це дійсно говорять серйозні люди на закритих конференціях, куди не допускають телекамери, наприклад. Але тим не менше, є таке сподівання, що все ж таки ця зброя буде Україні надана. І Віталій Сичо спілкувався з цими людьми, які власне таку виносять Зокрема, з представником комітету, який власне, відповідає за цю Спасибо, за для